Не тот же техблок, одни и те же трассы, теплотрасса подходит туда. То есть нахуй. это все, это все завязано. Поэтому сюда можно выбрать, в каждом доме выбирается председатель, который общественный. который общественник. Ну, а управляющую компанию вы можете взять, то ли ЖСП наш город, то ли вообще от себя выбрать кого-то, кому вы доверяете, понимаете, вот ваша соседка, вы знаете, это ваш кум, это ваш там сосед, вы ему полностью доверяете, он согласен пойти на это, не просто так, теперь, о том, что сколько сюда надо сантехников. Ну, два, два электрика надо. А электрик, он же может работать и сантехником. И он будет каждый раз. Но, слава Богу, в нашем городе я не могу там критиковать все или там говорить, что плохо было или сегодня лучше. Дело в том, что в нашем городе, если вызвать сантехника, ну, через 15 или 20 минут он будет, если они, конечно, не на большой аварии. Вызвать электрика он тоже будет. В отличие от Одессы, где... Ну, я знаю, я там пробовал сам вызывать, там дочка жила на квартире, там просто сутками не, невозможно было даже узнать, где это находится. У бабушек внизу спрашивают, насчет этого здесь, ну он маленький, он вот такой вот город. Поэтому, если будет, если будет один председатель управляющей компании, опять же таки, сегодня мусор мы вывозим, да, вот вывозим эти пищевые отходы. Значит, у нас есть только одна компания. Завтра, вот Мирослав Иванович уже говорил, сюда придет еще одна компания, а может две, может три, и будут представлять, будут представлять свои услуги. То есть, если, если мы не создали ОСНД, я не говорю, никоим образом не говорю, что вы обязаны его создать. Если не создали, то город, исполком, обязан просто выбрать из всех компаний, которые будут предлагать, он выберет какую-то управляющую компанию. Все. И там я не на сто процентов уверен, но, по-моему, я пытался там проконсультироваться, узнать, но еще вопросов вот много Дело в том, что, если сегодня сегодня мы можем подойти и сказать исполкому, вот тариф вот такой, вот давайте мы пересмотрим этот тариф. То есть мы об этом говорим, что на воду, что на этот самый, что на услуги ЖСП наш город. То потом управляющая компания сказала, вот это сколько стоит. Исполкому ничего не остается, как на этот дом, на мой дом, на этот дом определить ту компанию, которая будет заводить, И тариф он будет заложен. И он, не, и он не обговаривается, он просто не обговаривается. Поэтому есть два варианта. Это же никто не говорит, что только вот эта компания должна обслуживать. Есть два варианта. То ли мы собираемся сами, мы собираемся сами. Вот как сегодня собрались, но немножко больше надо, чтобы собралось и принимаем решение. Ничего в этом страшного нет. И не обязательно, чтобы в каждом доме был оплачиваем председатель. Не надо. Он будет на 6 домов оплачивать. Только ему зарплату дайте. дадим. Не тысячу-полторы тысячи, которые будут приходить и просто уходить. А надо дать 5, надо дать 6 тысяч. А это все окупится, ребят. Это все окупится честностью. Да подождите. Можно проехать? Вы работаете с нашими Меня позвали сюда, чтобы я объяснил. Я вот объясняю. Домой как Не ребенок? Я послушаем работаю я предлагаю Давайте людям Так я предлагаю давай, мой дом где я живу был давай, Объединение совладельцев многоквартирного дома это собственник своего дома, своих квартир и той земли, на котором находится этот дом. Я с этим согласен. Понятно, что для всех Управляющая людей. Управляющая все берет в свою руку. Земля передастся со временем. Ну, я вас прошу У меня ребенок в машине. Мне надо проехать. Я вас очень прошу. Пропустите. Стоит, как не в садик? Мне к подъезду своему надо проехать. У меня маленький ребенок. Я вас прошу, пропустите. Вот вообще надо там вот знак был когда-то. Сюда въезд нельзя. Здесь школа. Сюда вообще вот стоянка вот тут устраивается. Это другой вот вопрос. Там Это, когда будет ОСМД, вы все решите эти все да, вопросы. Да, да. И вон стоянка, выращивается, куча домов все Давайте и... послушаем Галина. На машину есть на стоянке. Давайте послушаем Федоровну. Я лично за то, чтобы несколько домов объединились и сделали ОСМД и выбрали голову правления, и выбрали правление. И они сами руководили бы своими домами, там сколько их, пять, четыре, два, сколько их будет. Они бы сами руководили и сами бы устанавливали не тарифы, а членские взносы. Сейчас нет тарифов, а членские взносы. Тарифы надо через исполком утверждать. Вот на сегодняшний день еще пока. И вот этот закон, который Но вы как вышел... раз нам рассказываете, мы за это, понимаете? Вы ну, так это вот не я хочу, что чтобы люди говорили, это поняли, знаем, что они управляющая компания, предположим, придет делать ремонт вам, крыши, она сделает, возьмет такого исполнителя, который ей удобен и такую вам плату установит, и раздаст э, счета по каждой квартире, что не потянут, особенно пенсионеры. И управляющая компания имеет право выставить, если человек не оплатит счета, выставить на продажу его квартиру. Понимаете? И сегодня даже дети, если есть в этой квартире, они уже не охраняемы этим управлением материнство и детство. Уже нету этого всего, понимаете? И отправят куда-то этих людей, куда-то, где дешевле. Ну, в то же если не будет платить человек, то то же самое. Ну, а, пусть придет а к нему. здесь мы подадим как в суд. В Америке. А, ну, подаст в суд. Так и там не выселят без суда. Никто никого не выселит. Там одно и то же. Кто не платит, Знаете, одно и то же. У меня, я в Одесском жилищном союзе, вот тот дом, где я работаю, и приходят газеты. И я все вот это прочитала, то, что я вам рассказываю. мы там уже давно о СМД, и мы довольны, мы себе сами. Мы то уменьшаем, то увеличиваем, но отопление, вода и вывоз мусора зависит от исполкома. А, так, а ну, что они там совсем полку, устанавливают? Не Мы вас мусора мы есть много. Многие пользуются условиями. Вы будете себе искать... Это может электроэнергия а вы в... имели. В виду. А, электроэнергия а, тут электроэнергия, в... выбора да. не да. будет. Нет, вы мусора тоже. Что? Мы заключаем договора в СНД. Заключаем договора с тем, что им выгодно. И ремонты они делают потихоньку. Чтобы не делать сразу там на 100 тысяч, 300 тысяч. А потихоньку. Спокойненько Собираем мы Но деньги на СМД, мы собираем, сколько, конечно, сколько мы все Но это, всего собираем, это собираем, и собираем и делаем. Но в Одессе сейчас бум, сейчас почти все дома на, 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 на СМД идут, все там в Одесском жилищном союзе очередь. Я могу даже вам дать адрес. И кто хочет, может вы какую-то создадите инициативную комиссию, можете съездить и там проконсультироваться, вот. Так что у меня адрес даже Извините, есть. Извините, пожалуйста, можно вам вопросик задавать? Да. Вы, вы собираете деньги, вот вы платите за все услуги, еще собираете да. на это все сами отдельно, да? Мы собираем на текущие расходы согласно договору. Это кроме того, кроме этого всего, да, кроме услуг. расходы, да. Ну вот. И мы собираем по рублю с квадратного метра на ремонт. И в Одессе на... и сколько тариф не стоит? Тариф. Какой в тариф в какой в у нас тариф? В каждом в доме свой. Ну, примерно там, где вы живете. Каждый там там Больше Дайте сказать. У нас в доме тариф да. 3 гривны а? с квадратного метра. А? Но у нас дома 16 метров. И очень сложно. Поэтому мы еще чуть А это, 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 вы, это, вы, это, это, это... не Ответьте на один давайте вопрос. Давайте Социальные люди, которые вы, не защищены вы, в данный это момент, вы, это льготчики все, которые от которая была, она. Субсидия, Субсидия была, так вот и будет Все сохраняется там Абсолютно хочешь, все сохраняется не да, не Нужно не будет. только если если это сделать А никакая не управляющая не компания Это частная компания, которая пришла заработать Женщина, ну послушайте Она приходит заработать Понятно А она никак не болеет за ваш дом и за вашу квартиру И за то, чтобы она вам принадлежала Как все они не могут этого понять. Это удивительно ну просто. Ну вот вы работаете с там, вы вы очень зараживать. хорошо, что вы пришли. Ну буль... а все равно же кто-то будет за этим стоять. Ну какая разница? Это же будет все равно кто-то этим руководить. Ну не наш город будет. У СНД будет руководить человек, которого вы наймете председатель. На добровольных началах. Дело в том, что мы примем, потом этот председатель примет такие законы, что мы не сможем Свой он, подъезд, он, кабине, он самостоятельно он принять ничего не может. Но... Все зависит от того, как вы законодательно. И в этих судах, выходит. я вот сколько вот смотрю, показывают суды, человек, вот сейчас он нас подвинул и сказал, уйдите в сторону, я хочу проехать. А тогда поставят закон. И ну, ты сюда не поедешь. А поедешь, тебя да?